Добрый день. Решил снять видеорепортаж своей маленькой фермочки. Так, вот это вот будет будущая клетка для крылей. Это мне тут на скорую руку с поддонов рабочее место слепил. Вчера приступил как раз к изготовлению инкубатора по системе админа. Вот готовые рамочки стоят и уже один сэндвич готов. Тут вот у нас сделан листогиб. Тут у нас вот лежит ракушка вентиляционная. Если не будет справляться существующая вентиляция, будем менять. Было отгорожено такое вот помещение, где-то 5,50 на 2, которое перегорожено потом еще где-то получилось 3 на два с половиной ну вот так вот здесь вот у меня щиточек стоит таймер для управления основным пита... основным освещением вот здесь вот основ... как бы дополнительное освещение вот это вот терморегулятор который регулирует включение вентиляции так по освещению у меня стоит две лампочки в помещении одна 25 Вт. вторая где-то 75 Вт. экономка так вот стоит пропеллер на вытяжку 150 диаметра там еще есть еще одно отверстие где-то 80 в диаметре но пока не применилось никак вот это вот у меня термодатчик борьба с мухами так там ниппельные поилочки кормушечки из чего было с того слепил поддоны с поликарбоната Вода сделана тут пока вот таким способом. Не нашел подходящую емкость, чтобы вот сюда сверху поставить. Ну, найдем, поставим. Ну, как раз включилась вытяжка. Вот так вот у меня живут мои перепила. Буду рад комментариям. Спасибо за внимание, до свидания.